Сегодня вы Кнопу судьей назначили. Про меня забыли. И я, между прочим, лучше всех в баскетболе понимаю. Бурчун, а может ты будешь комментатором? Так и быть, но только самым главным комментатором. Аня, баскетбол очень непростая игра. Новичкам лучше стоять вот тут. Здесь безопасней. Но я... Ты просто мячик особо не трогай. Я сам справлюсь.